Глобалізований світ надає багато можливостей відчути ритм іншого життя, яке пульсує далеко за межами твоєї країни. Сьогодні в Україні є багато міжнародних програм, за допомогою яких можна не тільки безкоштовно відвідати іншу країну, а також отримати якісну освіту чи практику. Таким чином харків'янці Наталі Яковлєвій вдалося декілька разів відвідати Сполучені Штати Америки, все подавать свои документы на участие в международных обменных программах. Был когда-то период, когда лишних денег не было, а в Америку ой, как хотелось. Я, честно, выучила английский в 30 лет, подала документы на обменную программу, и я после этого даже дважды была в США по всевозможным по обменным программам, потому что, ну, вот когда чего-то очень хочется, это получается, получается вот по разумным ценам. А суттєво зекономити гроші у подорожі допоможе звичайне планування ділиться досвідом харків'янка Жана Ярва. Завдяки детальному плану жінці вдалося за один день побачити Париж. У мене був опит, як я сіздила в Париж. Я вже була училась в Франції, я була в Ліоні і я дуже, як я була в Франції, я не побувала в Паріжі, такого не може бути. Я, звісно все, як і всі мої. одногруппники, мы все были очень ограничены в средствах. И во Франции есть разные варианты. Можно взять на прокат машину, скинуться в четвером, Вот, и это вообще очень там за смешные деньги получалось. Вот. ну, нужно, чтобы хотя бы один, а лучше два человека были с права. У меня был всего лишь один день. Париж – огромный город с огромным количеством мест, которые известных, которые очень хочется посетить и увидеть. Вот. Это обычное планирование. Есть интернет, есть карты, книги, где есть схема города. И я себе определяю, что маршрут, по которому я пройду этот город. Вот. Если там я прибываю на, на вокзал, из на Леонский вокзал, и там же метро. Я начинаю Париж с Монмартра, я смотрю Сакрикер, потом на метро проезжаю в центр, в Сите, и там уже все, что вы хотите, Сен-Шапель, Нотр-Дам, или вы гуляете по Люксембургскому саду, проходите Лувр. Чим більше подорожуючи передбачить, тим простіше і дешевше буде його відпочинок, говорить пані Жанна. Тим паче, що сьогодні є купа можливостей подорожувати не обов'язково за допомогою туристичних агентств. Так Наталі Яковлєвій вдалося відпочити завдяки волонтерській програмі у Норвегії. Жінка розповідає, що давно мріяли відвідати скандинавську країну, проте грошей не було на дальню подорож. Отож Наталя почала шукати альтернативу. например, Норвегии для меня было очень интересно. Если бы я поехала бы сама по путевке за одну неделю я должна была бы отдать в девятом году около 11 тысяч гривен. Это, ну, я нашла себе волонтерский тур в отличных, ну, сказочных, отличных, сказочных условиях. Я провела в Норвегии 14 дней, при этом я была во всех музеях, которые я посчитала нужным, и вместе с поездками в Киев З покупкою візи. Норвегію нужна віза з перельотом, з переїздом. Я по трасі 3,5 тисячі гривень. Ну, тобто волонтер... приймають волонтерів. Пожалуйста, приїжджайте, смотрите. Волонтерська програма надає можливість підвищити рівень мови, оскільки існує чітке правило таких організацій. Не більше двох людей з однієї країни. Отож, доведеться спілкуватися виключно англійською. Усі такі програми відкриті, про них можна дізнатися з інтернету. Ще більше інформації про такі програми знайде той, хто володіє англійською. Особливо багато можливостей подорожувати дешево у молоді. Зазвичай волонтерська програма передбачає розмовний рівень англійської. А за наявності міжнародного студентського квитка двері музеїв будуть відчинені у будь-якій країні Європи. Мір держувати молодих. давая им огромные шансы. Для них дешевые самолеты, дешевые поезда. Есть такое понятие, как международный студенческий билет, по которому скидки в различные музеи мира идут бесплатно. Большинство музеев мира в ну, нормальных странах, я буду говорить о Европе, я не была на Востоке, я не знаю, опускают студентов бесплатно почти во все музеи. Я это видела в Израиле, я это видела в Европе. Есть такое понятие, еще так называемая музейная карта. Музейная карта, ведущие музеи мира, они объединяются для того, чтобы показать свои сокровища. И вот, например, то же самое Хорватии, музейная карта Хорватии. Вот если вход в музей стоит там 70 кун, музейная карта стоит 180 кун. По-моему, 180, может, 60. А по ней можно пойти в 8 музеев. Это да, просто еще бесплатно идти по общественному транспорту и спокойно не тратить лишние деньги. Такие вот вещи нужно использовать. Якщо ж віддаєте перевагу відпочинку із туроператором, пам'ятайте, що гаряча путівка і дешева різні речі. Основна ознака гарячого туру – вам нададуть максимум декілька днів до виїзду. І віза до країни у вас має бути відкритою. Треба дружити з хорошими операторами і агентами по продажу путівок. Вірній, з хорошими агентами. З оператором дружити можна, але путівку не продасть. А от агент вам путівку продасть. Тому що завжди є путівки, які идут як гарячі, завжди є путівки раннього бронування, завжди ем, хороші правильно работающий турагент вам может продать путевку дешевле, чем вы это сделаете сами. Ну вот пример, мы в Черногории обсуждали, как бы мы, за какие деньги мы бы слетали, если бы мы брали бы тур сами, то есть выкупали бы билеты, за какие деньги мы бы, если бы поехали с турагентства. У нас получилась разница, ну, получается порядка 30%. Психолог Ірина Шевченко радить вибирати оптимальний відпочинок за типом характеру, виходячи з цього, що буде добре для екстраверта, то не на користь піде інтроверту. Треба посмаріть а теж на спросіть ся чого дійсно хочу. То есть экстраверту, скорее всего, стоит поехать в какую-нибудь насыщенную поездку. Пускай это будет насыщенно, пускай это будет не предполагать такое количество сна и спокойного, но отдыха в состоянии покоя, да. Но это будут новые впечатления, которые дадут вот эту энергетическую подпитку, подпитают этот ресурс его необходимый новыми впечатлениями. То есть это вот. Для экстраверта новое впечатление это такой же отдых, как для интроверта, может быть, поездка на природу, там, походить по каким-нибудь горным тропам, по лесным тропам вот что-нибудь такое. Это человек чувствует внутри себя. Вызначить свой тип темперамента досить просто, говорить пані Ирина. Слід лише поглянуть на себя ззовний и сгадати свои привычки. Интроверт, то есть человек, сориентированный глубь себя на свои эмоции, на свои переживания, на свои какие-то мысли. После стандартного рабочего дня он приходит домой. и… Что он делает? Скорее всего, он отключает телефон, скорее всего, он не будет звонить друзьям, знакомым, каким-то вот людям, он включит телевизор или компьютер, что-нибудь там, посмотрит какой-то любимый фильм, может быть, какое-то любимое шоу. Будет отдыхать, будет дома, или там, может быть, пройдется один, или с мужем пройдется где-нибудь, прогуляется. Человек-экстраверт, как бы он не устал после стандартного, ну, скажем, так, примерно такого же рабочего дня, как в первом случае, он придет, он обязательно будет включен в какую-то деятельность. Это какая-то внутренняя потребность, которая заложена уже в темпераменте, да, это врожденная внутренняя потребность. Скорее всего, этот, даже если этот человек никуда не пойдет, а скорее всего он пойдет, он будет висеть на телефоне, разговаривать, общаться по интернету. Відпочивати можна і працюючи професійний вологончик Андрій Нечепоренко радить велосипед як засіб для пересування і для релаксації. Відомий транспорт у 21-му столітті дозволяє людині по-новому відчути світ, відкриває нові можливості та незалежність. Пан Андрій пояснює, що велосипед це філософія світобачення. На велосипеді осідіа ефект йде. уже не гиподинамия, а наоборот динамика, то есть движение, интересы меняются, совсем адреналин поднимается, интерес поднимается, совсем другие ощущения. Но как же, вы знаете, вот ты все время живешь в четырех углах, да, и когда у тебя ее смена мест, смена вот позиций вот, вот этих, где ты бываешь и еще не бывал, и ты общаешься с людьми, это положительный эффект. Это же просто Я, я одне слово сказав, положительний ефект. Це відчуття свободи, це ощущение, ощущение ну, как бы, легкості, радість якась, це інформація определена. Нещодавно пан Андрій повернувся з чергової велоподорожі по Тереччині. Команда з чотирьох українських спортсменів здійснила шостий за складністю похід на гору Арарат. Сумарний набір висоти подорожі склав 17 тисяч метрів. Наразі Андрій Нечепоренко разом зі своїми колегами готують до видання книжку, де вони назбирали докупи туристичні маршрути Харківщини, які, власне, автори назвали тропами здоров'я. Пан Андрій радить відволіктися від техногенної буденності, максимально наблизитися до природи. Чоловік згадує часи Радянського Союзу, коли кожному громадянину держава гарантувала повноцінну реабілітацію, якої зазвичай вистачало на рік до наступного сезону оздоровлення. Сьогодні аналогічний відпочинок може дозволити собі далеко не кожен українець. Пан Андрій пропонує альтернативу, яка за терапевтичним ефектом не поступається якісному відпочинку на курорті. Найголовніший фактор наявність природи. Солнце, воздух и вода – это самый главный компонент лечения и восстановления человека. Шум моря, значит, это он восстанавливает человека морально, человек отдыхает, он ложится рано, рано спать с заходом солнца, вот, встает с восходом солнца, значит, солнышко, значит, волна, тихий прибой, журчание ручья, значит, значит, цикады поют. Ну, все это, все это, конечно, одно из тех, Ях свіст, кото влияють на положительный оздоровительный эффект ефект Власне, Андрій обрав для себе найкращий спосіб реабілітації життя на березі моря у палатках. Такий відпочинок спортсмен практикує вже більше десяти років, і за цей час кількість відпочиваючих у такий спосіб поступово зростає, говорить Андрій Нечпуренко. як правило, це мешканці великих міст, як Москва, Київ, Санкт-Петербург. Людина сьогодні живе у пришвидшеному темпі. і Зазвичай мешканець великого міста більше відчуває побічні дії інформаційного суспільства, аніж його земляк у провінції. У такому техногенному світі людські ресурси вичерпуються значно швидше. Психологи радять не чекати на щорічно датований відпочинок. Дефіцит паузи може стати тією інтерлінією, за якою повернутися назад до гармонії досить буде складно. Для сохранения какого-то психического равновесия, даже, наверное, психического здоровья, все жизненные сферы у человека должны быть задействованы. Да, для кого-то важнее, к примеру, семья, у кого-то приоритет – это работа. Если идет перекос в какую-то одну сферу, в одну сферу в ущерб другим, это однозначно приводит к ну, не психическим расстройствам, не будем уже так, ну и к расстройствам иногда тоже. То есть это в любом случае человек сам внутренне чувствует дефицит впечатлений в других сферах его потребности в других сферах, которые в любом случае в каждом из нас заложены в ту или иную степени они не реализуются и естественно это не на пользу ему. Выбирающие у себя отдых, людина рискует своим психологическим здоровьем. Обычно стандартные человека Великого великолюбство, апатия, депрессия, невроз. Люди, которые выбирают большой город на постсоветском пространстве, как правило, это и большие амбиции, да, и как правило, это большие ожидания общества на этих людей сориентированы. То есть да, мы живем в состоянии перегрузки психической, безусловно. И что, соответственно, требует, если мы Больше роботи ми садвісно даже не больше дихати, по тому так довго не притянімо на на такої роботі в такому режимі. Екзистенція час від часу повертається до світогляду людини. Особливо це відчувається після зламу епох, після великих потрясінь, невиправданих мрій та бажань. З іншого боку, особливість людини у тому, що такі випробування лише загартовують її.